Здравствуйте, это программа «Афиша». Расскажем о ближайших и самых интересных культурных событиях в городе. В День коренных народов мира 9 августа Краеведческий музей приглашает юных колымчан пройти интерактивный квест «Кто ты, Каюю?». На мероприятии посетители не только узнают об истории жизни, обычаях коряков, но и получат возможность проверить свою эрудицию, разгадывая зашифрованные послания. Также экскурсанты поупражняют внимание и догадливость, прочитав корякский орнамент, поиграют в старинную игру, развивающую память и внимание. Стать участником и получить дополнительную информацию можно по телефону 65 11 48. В областном центре уже 2 года во вторую субботу августа отмечают День Охотского моря. Комплекс мероприятий в этот раз посвящен бухте Нагаева и начнется с открытия в выставочном павильоне парка «Маяк» фотовыставки «Морская азбука». Она познакомит детей и взрослых с флорой и фауной Охотского моря. Выставка будет работать с 10 по 18 августа с 12 до 18 часов ежедневно, кроме понедельника и вторника. Здесь можно будет посмотреть фильмы, посетить творческую мастерскую «Я раскрашиваю мир», а также поучаствовать в интересной и познавательной игре-викторине. 10 августа в 11 утра городской парк приглашает молодежь и подростков на познавательную программу «Уроки ЗОЖ». Всех присутствующих ждут беседы о пользе здорового питания, подвижного и активного образа жизни. В программе игра в городки, мастер-классы, командные эстафеты и другие спортивно-оздоровительные мероприятия. На Японской аллее специалисты-массажисты общественной организации «Лига здоровья нации» проведут всем желающим массаж шеи и спины, дадут полезные советы и рекомендации по здоровому образу жизни. Также всем участникам мероприятия раздадут красочные информационные буклеты с важной и полезной информацией. Место проведения – аллея парка. В субботу 10 августа в 16:00 на берегу бухты Нагаева в парке «Маяк» пройдет юбилейный 10-й литературный фестиваль «Пуваевский костер». Это большое и яркое литературно-музыкальное мероприятие, которое очень полюбилось жителям и гостям города. Для детей состоится развлекательная программа. Мальчишек и девчонок ждут увлекательные конкурсы, игры, викторина и, конечно же, призы. Для всех присутствующих состоится праздничный концерт на берегу Охотского моря, в котором прозвучат стихи и песни про любимый город в исполнении творческих коллективов и вокалистов Магадана. 11 августа в 13:00 Магаданская детская библиотека традиционно приглашает юных колымчан в клуб выходного дня. Для детей от 6 лет в зале Клёпа пройдет мастер-класс «Волшебные краски Востока» по изготовлению маски в китайском стиле. В полдень в зале «Подросток» для колымчан в возрасте от 12 лет пройдут чтение эвенских сказок. В 14:00 в зале «Абонемент» можно поиграть в настольные игры в клубе «Фишка». Он работает для детей от 12 лет. Здесь можно весело и занимательно провести время со своими друзьями. Также действует киноклуб, где ребята могут посмотреть мультфильмы вместе с вкусными сладостями и уютными пледами. Узнать всю интересующую информацию можно по телефону 62 31 88. 14 августа в 18:30 виртуальный концертный зал Центра культуры приглашает окунуться в историю танго от музыкантов Московской государственной академической филармонии. В программе Московский камерный ансамбль и композиции Астора Пьяццола. Это аргентинский композитор второй половины 20 века, чьи сочинения значительно обогатили жанр танго, представив его в современном ключе. Вход для всех желающих насладиться музыкальными произведениями свободный. Такими культурными событиями запомнятся ближайшие дни. Об остальных расскажем в следующем выпуске «Афиши».